Ватасы, и открылся значки пулемета с Ирепы глядят. Полноросным докопом переднего края поднялся победитель солдат. Солнце било серебро, прерывисто, часто. Тишина, тишина, не во сне, наяву, сказал пехотинец, отмаялись баста, приметил подснежный круг. В душе, таскавший по свету и ласке, ожил радости прежний певучий поток. Нагнулся солдат, обстрелянный каски, осторожно приладил цветок. Снова ожили в памяти, были живые, под Москвой в снегах, в огне Сталинград. Четыре немыслимого года впервые ребенок заплакал солдат. Так стоял пехотинец, смеясь и рыдая, с погом попирая колючий плетень. По плечам плыла заря молодая, предвещая солнечного.